Ну что ж, дорогие друзья, давайте сейчас очень быстро. у Нас время поджимает, но тем не менее, чудовая у нас сегодня не умене, как то кажут. И начнем мы. Первым номером у нас сегодня в чудовой три, трике это главный коммунальник Донецка Константин Савинов в музыкальном клипе, который сняли. Донецкие люди, донецкие предприниматели я буду так говорить, на песню Тимати известную Тимати и Лепса это Лондон. Давайте посмотрим как это получилось у донецких предпринимателей. Сколько не пришлось бы заплатить, что только рядом с королевой жить не важно. Да нафига этот Лондон? Да кому я там нужен? Появлюсь с ней на пять, погрущу и опять на Донецк, твою мать! Это был депутат Донецкой рады из партии регионов. Культурный человек. А что сказать? Да, молодец, молодец. Действительно, я выражу свое мнение, кому мы в Лондоне нужны. Я имею в виду вас, кому вы там нужны. Потому что, а коммунальник у нас поет, в Донецке. видимо, в Донецке с коммунальными услугами все хорошо. Раз люди проют про Когда Секретарь міської пан Левченко, ездил в рабочий час, собирал там портьеры, я не знаю, это фирма Бишов. Всю Европу и действительно показал, э, э, и иноземцы с подивом дивились на наших чиновников. Ну, это лишний раз подтверждает. Давайте двигаться как дальше. Він, как он назывался, Сергей? Ри... Uh, другий Другие. Но, Челси, по-моему, что-то Друзья, мои. время, Другие время, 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 Другий Челси так и назывался. Давайте посмотрим. Вторым номером в сегодняшней нашей трики – это гражданин господин Могилев, который освоил новую для себя профессию. Давайте посмотрим, как он сел за кермо. Я объясню, что же это происходило. Это сегодня господин Могилев собрал журналистов и показательно на бульдозере ломал на пляжах, значит, вот заборы. Я хотел бы предложение господину Могилеву от себя лично в нашей передаче и на нашем канале был репортаж о том заборе, который внезапно появился возле детской больницы. Я с огромным удовольствием приглашаю бульдозера и господина Могилева Разрушить тот забор, чтобы дети могли нормально на пляже купаться. Больные дети причем. Пожалуйста, если у вас вот так вот показательно получается рушить заборы для журналистов, сделайте что-то полезное для общества. Мы, мы двигаемся дальше. И третьим номером у нас Стандардан, наш премьер-министр Рождений Назаров, который взял, да, хе и пошел в супермаркет. Вдруг. И давайте посмотрим, как это. Продуктовый магазин, как это происходило. Пошли смотреть. соціальних сортах, де вона? Вот там, вот там, я поправився, батон Ніва. Було 5, там, чи 4 з чим-то, а це сьогодні вже 3 гривні. Саме українське? Саме українське. Я хочу объяснить для всех телезрителей. Дело в том, что внезапно в том магазине, куда пошел премьер, как-то упали цены. Как-то вдруг, как-то сами по себе. И я пользуясь случаем хочу его процитировать. Он сказал, что если от меня будет зависеть снижение цен, я готов ходить в магазин каждый день. Пожалуйста, Николай Янович, ходите, а лучше возле моего дома ходите, чтобы мне было как-то выгодно и удобно. Ну что ж, дорогие я друзья, хорошо, что из них не Да, да, живите, живите в магазине. Да, Мы вам і... и раскладушку. Да, пожалуйста. Я думаю, украинский народ скинется даже на душевую кабинку, лишь бы вы там жили. И по дорогам чаще ходите, может, их починят наконец-то. Что ж, дорогие друзья, давайте очень кратенько попрощаемся, потому что время нас очень сильно поджимает. Андрей, пожалуйста. У нас попереду дуже насичений тиждень. Він буде цікавим Дивіться, спостерігайте. Ми будемо воювати за правду, ми будемо воювати за конституцію, будемо воювати за українське майбутнє. Вам усього найкращого, вашим родинам, щастя. Тримайтеся, вірте в себе, вірте Бога, і все буде гаразд. Сергій Вазенко. опозиція завтра буде продовжувати роботу у Верховній Раді, буде примушувати депутатів виконувати українську конституцію. Але ми дуже дуже сподіваємось на вашу підтримку. Щасти я в свою чергу всім желаю добра. Це була передача Альберт Альбертонштейн. Увідімося з вами через неділю. Любі вам.